Есть какие-то копчики есть. Ну, вы давите их, вы не бежите, их там уже добивают. Жив. Нормальная жизнь. Все время не в окопах, а по ул по улочкам, под обстрелами несется еда, капаться нам. Да. Не знаю, Ми з 23-ї бригади. Вони зайшли сюди недавно і тримають оборону після того, як частина нашого гарнізону відійшла за канал і надалі продовжує оборонити місто, аби росіяни не змогли вийти на Краматорськ. у Яру загалом складно вам працювати. там нет позиции приходится на ближний бой принимать с автомата тобто вы не как снайд, пара, да, часто? ну с собой носим винтовку если получается с винтовки отрабатываем, если не получается с автомата с каких вы сейчас тут а и на 10 метров подходили да. Ну, на 10 метров с автомата стреляем. На 150-170 метров. Ну, а если с винтовки, если есть позиция такая, что можно работать 600-800 метров. Что, вам страшно? Okay. Нет? Это он еще ничего не понял. Мне в первый раз Сейчас. было страшно.

Нет, полтора. Жизнь малина. А, а, а мы ему хайхавать даем? Ясно. Колбаска. Потому что я ему давал кол колбасу, он ее не ел, только играл. Та нічого. Це буде хлопцям скидати на позиції? Відносити. А, на собі? А воно скільки? Це хто будуть заходити на позиції, будуть брати з собою? Так. Ви будете зараз нести? Я логіст, я несу хлопців. Ага. Розносимо. Ви занесли і вернулись, так? Так. І скільки кілограмів ви зараз несете? Ну, там все можна перевозити.

чтобы что, к не просили. Воги его. Только воги? Да. Ну, я отнес Т-45 там нормально. Ну как? Относительно. Фактически все забрали отсюда, что, что было, это вот отнес. Здесь нет т Нет, Не, вот что там отложено нет. А, все, там задержал в коробке еще. Водичка и Тусоночка с ну, стараемся, чтобы бутылочка хотя бы в день была у человека. Ну, все от воды еда, это такое, главное, чтобы вода была на полицию. Из воды ну, тоже получается, бывает такое, что на два дня растягивают эту бутылку. Я же что-то Мы всем часто Каждую ночь, каждый день, каждый вечер, каждый день. Это что они рассказывают? Ну, там у нас самый опытный логист. вам Мамрочев. 43. 43? Так, так, Це ви за цей час, вивчили всі шляхи, да, тут уже? так? тут типа я типа. Ви одну ходку за ніч робите чи кілька разів ходите? Yeah. – Ні. – Ну бувало. Як коли. Вс, плюс. А как это провести? — Так, саме попав Так, все время не в окопах, а полі, по вуличкам по під обстрілами несеться, їда, БК пацанам. Звонами дуже. Я не можу знати. То хто обстріли? Что... Ви ж не йдете прямо ж. Что... Пішов прямо, я йду прямо. Мінни. Все, все ж по дорозі То Тож не то, що я. Пішов агарав. Зараз вийшов вночі, я там. Два прийшов. Три з половиною км в одну сторону. Подарок перший. Подарок перший зомби. Бач, а не было. А чр в обстріли были? Ну і ключ. Кузневич? О, це вот не было.

то сколько это вы Месяц. И 11 дней. Месяц и уже лучше. Так. Коллектив решил. Это вещи. А звідки ви

это у нас по телевизору пока. А по интернету? Ну, по интернету. Интернет. Подожди, да. И газету вы, ты забудь если я не слушаю. А чем вы занимались на мобилизации? Да, да. Жив. Нормальная жизнь. В лучшем городе. А кто то не знаю это. Киев. Да. Харьков. Так, мы Сейчас поедем на четвертую роту, заберем эту а это кто? Жена моя. Да. Это же как ее зовут? Юля. Юля? Вы давно разом? Десять, лет. Переживает, плачет. Ну, я стараюсь успокаивать ее. Да и сам стараюсь успокоиться, потому что ну, лишний стресс, лишние нервы. Это сейчас, ну, как для меня, как для военнослужащего, это не очень хорошо. Потому что начнется паника, а паника это плохо. Ну, кроме нее, грубо говоря, у меня никого нету, поэтому, да, она для меня очень важна. Потому что без поддержки, ну, честно говоря, я как практически, грубо говоря, сам, я особо не выставил. И узнаю, что в замену даёт что-то или что нет. Он тебе надо там, в той куче ты представишь. Там, кажеш, що я буду йти зараз. Не треба. Тож у нас уже там шоколадки. Та я ж положив. Дві шоколадки йому, і, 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 і трипачки серії. Два сухпайка і... Ну і все? Ото такі, о, що людей пустити. Бо я буду доходити і все, поняття? Вони, вони так не пройдуть, щоб пройти. Блять, ее было, и тут, блядь, он свет И потом есть они летают, как жаб. Кот, а вы не хотите спать после позиции? Нет, пока нет. Вы Почти пять. Пять дней? Портанула, да? А мог бы Ну, это не первый день, что там за словами. У вас виходить люди є да, ще, щоб міняти По п'ять днів. Мало. Мало? Немає. Вообще. Ну от п'ять днів за нинішніми мірками на фронті це небагато справи. Бу... Так через я не опять же не є то, что они сейчас вышли и все. Я отдыхаю, так это за весь. Тихо. Yeah. Понял? выходить в 3 часа ночи. Ну, так, чтобы по серому там быть, чтобы птичка завела. Я просто подумала, что вы это. Не я. Не Просто обнимает, а закончилась батарея, хлопал день. И даже Сейчас вам стоя меньше страшно. Ага. Че так сам? Ну, то есть маленький. Кстати, он писал, что надо Не, не знаешь, у них есть такая тема, мы больны черву, боевое. Они делают группу этих и они, они видели дорогу, и они по этой дороге и... Так они все время, все время. Да, они держатся. Что чтобы эфирисков вот чтобы никто не заблудился. никто не знает. Ну, она была... Потеряшка получается. И непонятно, куда питание.

Они вроде кажуть, что нашли покупали. Ну, шолтый. Они даже там. Лял, ты А, там что? а батарея, по-моему, выпала, да? И этот столяк не фото. Старят выпал почти. Да, он выдавал. Потому что остановили забрали, да. что Секрет тоді а Людей видно. переживают за людей. Можно пробылось, Смотри, он идет в Что? Он идет 5. Вот здесь можно завести. Группа получается, с ним 6 человек. Это как бы большая группа. Второй Пусть логист показал неопытность, а они дорогу не смогут сами. Или одна большая группа, или две маленькие, что маленькая, а не ориентируются. Дав по-любому пойдет. Это, да? да? Зачем? Он вот да, только да, пришел. Да, он с тобой и пришел. Ну, <гум> ну, людей и хочет. при том дав завтра идти утром. А, да, э -э -э да, я понял, Дальше, да, а, он Дальше, утром он идет до ворона, правильно? Опять?

а, да. Задача вот какая? Контрить нужно улицу вот эту. Они все время ходят или по этой улице проходят. Или через посадочку и башат сюда. Есть какие-то окопчики есть. Ну, вы давите их, вы не бежите, их там уже добивают. Вам главное, чтобы они не продвигались. Остановить их вам говорят там выйти там на, на позицию такую-то, вы выходите и начинаете по ним работать. вас будут по-любому видеть птичка, Питера и вас. Вам будут подсказывать, где они, что они, как они, что вам делать. Кстати, по ориентиру, да, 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 это вот пикапчик, Беха и Жигули. Ну, как ну, машина легкова, легкова машина и БМП, как и, ну, и み、like、んなそんなに。 что-то еще, вот он, 4, Сейчас, оставляем еще тут, там, 4, 4 4 пачки сигарет сюда ну, просто, одновременно, чтобы работал человек. Второе, второе <coughs> просто из-за того, чтобы ты не был сам. И тебе принципиально дал не Проходите, проходите. 5 лосей. Противовал печку и все налить. Правильно? Да. Да, там Вот так, вот так. Каски одеваем, Накидки одеваем. Все взяли. Все есть. У вас там на 104 й Да? По батарейкам. Две вроде то считается, будет шесть. Вы же будете экономить, да, вакуэль? Не будете одновременно делать? Так, <серк> так идем, ребятки, идем. А ты что, Да сейчас выдам. и будем. Вот, ну, воду. Ну, типа, такая себе. Видите, один-два человека, и путь остается. раз в три дня, блядь, может приходить вода такое раз в два дня то есть не будет такого что нам сейчас надо вода и вам берут с водой такого оно быть не может то, там зубы не чистим ноги не моем это уже потом выйти помойте почистить Насколько <связь> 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 На дней неизвестно? Неизвестно есть. по дороге проводника в делает дистанцию, но сильно не разбираться, чтобы не потеряться по дороге. Барбарь, дайте я встану, а? Он был открыт. Всё, вау. Полиция здесь. будем связи, в основном не будем. коллективчик. Честно говоря, я их тоже бачу дуже редко. Я их вот так и знаю. Так, а? А, а мы вот хоть и бачимся с ними, ну там, может, первый, второй раз. А такое впечатление, что э, ну, бачу, общаемся, вроде давно.